Попробуем. Давно, пару недель назад, Настя переболела вирусом, видимо, гриппа или что-то сезонное. Вот, в принципе, уже вирус ушел, но остался постоянный такой нудный кашель, который вот сухой, понимаете? Да, и раздирающий горло, Раздирающий не горло. отхватывается никуда, ни сюда. Вот, что, в принципе, в остеопатии можно сделать для того, чтобы ей помочь и облегчить эти симптомы? Ложись на бочок. Вот. Давай лицом вот к стенке к этой. Вот. И давайте попробуем сейчас пройтись по всем сегментам, которые отвечают за дыхание. Вот. Давайте посмотрим, во-первых, на движение лопатки. То есть мы начинаем двигать рукой, смотрим, что лопатка движется очень плохо. Вот в этом вот сегменте, вот в этом угле уже лопатка не разворачивается нормально. Вот, это значит, что из-за этого передние зубчатые мышцы, задние зубчатые мышцы, сама диафрагма и нижняя и средняя трапеция работают плохо, поэтому она дышит очень плохо, поэтому создается постоянный спазм. Вот. Заметьте, что я вот делаю движение, я просто хочу развернуть лопатку, обычным банальным движением, заметьте, как все вот ребра, как вся вот грудная клетка поднимается вверх за ним. Поэтому сначала, в первую очередь, мы должны, такой алгоритм действия будет следующий. Сначала снять напряжение с трицепса. Вот с этой вот мышцы, это очень важно, снять напряжение именно со средней головы трицепса. В первую очередь. Таким вот образом идешь по всей длине мышцы. Вот она вот заканчивается чуть ниже локтя. Вот такой вот последовательности. Прорабатываем сначала среднюю голову трицепса. Это должно занять где-то не больше там, нескольких минут, минуты 3, 4, 5. Вот, пройтись по трицепсу. Средняя голова трицепса, она очень сильно блокирует разворот лопатки. То есть, если мы уже освободим среднюю голову трицепса, то лопатка начнет крутиться намного лучше. И уже мы снимем половину спазмов с дыхательных путей, только благодаря трицепсу. Вот, потихонечку. Это очень неприятная мышца, она очень болезненная, поэтому так нужно делать это с чувством. Не разорвать ее. То есть, да, нужно давить, но делать это постоянно в движении. Вот, чувствовать сопротивление, но не убивать ее. Никто нам не давал патент на убийство. Вот. Проходим по этой мышце и смотрим. Уже вот сразу мы видим лучше движение лопатки. Вот таким образом. И теперь мы можем начинать работать в первую очередь с диафрагмой. Вот тут вот на диафрагме, на нижней трапеции дикий спазм. Настя, это больно, то, что я делаю сейчас?